Здравствуйте. Саша притащил что-то. Притащил. Саша страдает, что он почти не ходит за покупками, завидует мне и пошел купил камин. Вот туда, он классно там будет стоять и светить. Шкатулки будут мешать, детские игрушки. Где ты вообще был? Где тебя носила? О, где я только не был. А это Дифференте? дали мне регалу. За камин? Да, это типа Жалко, что это не шоколадка. Покажи. Wall scroll? Дай. календарь. Это мне? Чего тебе? За то, что мы купили у них, и, наверное, никто не покупает. Пришел Саша и все купил. В китайском был. Да, в китайском. А это был удлинитель. А это? Я взял еще О, вот эти нам нужны батареечки. чек, если мы захотим вернуть. Ну, мы не захотим. Сколько он стоит? Вон там свет. О, Настя почти угадала. 30-40? 36 евро. Да. Я предварительно посмотрел на Алиэкспресс, на Тем, цена такая же. Вот. Поэтому нафига. Хочешь вернуть? Просто он прикольный, как светильник. Ну, нам Просто, тут знаешь, как бы лучше какие-то, не знаю, свечу из Зары красивую, она большую, сгорит и все, это пахучую. останется. Это тоже сгорит, это ж китайская. Через пару недель сгорит. Ладно, посмотрим. Может, через Я, год. знаете, у меня не закрытый гештальт с камином. Ну да. Вот. Мы хотели и в квартире у себя сделать, ну, соответственно, классный камин. Вообще там офигенный, 5D, пламя, все. Но это Уже аналог. 8D появились. Уже это Пока аналог. вернемся, 50D будет. Хоть что-то, ну, просто что-то. Короче, Посмотрим, мы какой с миру по нитке делаем, пытаемся создать видимость уюта. уют пытаемся создать. Ну, насколько получится, посмотрим. Текст. Распаковка этого чудесного китайского изобретения. Все, больше ничего тут нет. Просто вот маленький шнурок. Я купил на всякий случай удлинитель к нему, но, надеюсь, не пригодится. В принципе, его должно тут хватить. USB-шка подключается к этому розеточку. Тут даже, смотрите, вешается на стену даже. Даже батарейки предусмотрены. Батарейки даже предусмотрены, это ж надо. Это китайский календарь на стену. Интересно. Базар. Хельсин. Это они себя рекламируют. О май гад. Покажи. Ничего, мило. Чисто китайский на 26-й год. Тема. Давай обратно. Это ж подарок, Настя. Как мы его отдадим? Ой, зато тут расписано, смотри, именно китайский календарь, гороскоп. Ух ты. Года. Ну хоть что-то ставится. И тут USB нету. Жаль. Ничего. Что-то придумаем. Короче, сюда. Включается. И должен работать, по идее. Вроде работает. Чай. 5 камин. Да. Ну что, неплохо. Можно его сместить будет чуть-чуть. Ну, он тут в эту нишу идеально стал. Главное, чтобы впереди дети игрушками не заставили. А вот это можно сдать. Кстати, переходник я сдам. Я его зря купил. 3-метровый. Хотя, может, он нам пригодится. Хочется реально создать подобие уюта. Вот, и он реально в нишу стал. Отлично. Ну, за 35 евро нормально. Я тоже так подумал. Так вот светит. Дешево и сердито. Есть цвета меняют, но на самом деле оно вам и не надо. Эти переключатели цветов просто раз, один цвет и все, и он горит. Включил в розетку и все. Если на пульте, пульт бы где-то задевали, и как показывает практика, он вообще не нужен. Ну ничего, мы как-то обязательно купим тот камин, который я хотел. Было видео. Оцените, можете посмотреть по подсказке выше. Мы его вживую видели, мне очень зашел. И Оле вроде зашел. Оля говорит, ну сегодня смотрим фильм, тогда нужно обмыть это дело.
Кстати, мы посмотрели несколько фильмов. Рекомендую, вот сейчас они будут идти. Ну, я их опишу. Из последнего «Счастливчик Гилмор», как тоже мимо нас прошел, первая часть, и вторая часть вышла в 2025 году. Такой прикольный фильм с Адамом Сэндлером. В принципе, мне очень нравится этот актер. Посмотрели. И с ним же посмотрели «Неограненные алмазы». Рекомендую тоже посмотреть с непредсказуемым финалом фильм. Ну и сейчас мы, наверное, будем тоже пересматривать его участием разные фильмы. Ну и подсели мы на сериал. Ну как подсели, он немножко мрачноватый и нудный первый сезон. Сейчас второй сезон смотрим «Очень странные дела». Поголовно помешались все на этом сериале и все его кругом смотрят. Не знаю, я иногда засыпаю под него. Вот. А Оля вроде очень даже заходит. У меня как-то, ну, мрачноватый. Особенно второй сезон такой нудный. Если первый еще, ну, под пивко покатит, как говорят, то второй, там еще впереди сезон. Ну, иногда так включаешь, пусть там фоном играет и спать классно. Зажжем елочку, я купил для звездочек тоже батарейки, и оно в комплексе будет очень классно смотреться. Еще у нас сверху подсветка красивая. Если выключаешь свет, вообще тут уютно будет. Ну, гриль немножко гудит, мешает, а так вообще круто. Плюс включается подсветка двойная, раз, два. Адвент-календари девчатам, каминчик, елочка, ну, эти звездочки включаются, тоже горят у нас. Ну, уже батарейки садятся, надо их будет, тоже они на пульт управления такой, импровизированный, классный. Сзади крепятся. Это поделка Дианки. Тоже нужно ее рядышком поставить. Впереди звездочки обязательно. Текс. Где тут у них? Вот, и к ним вот эти батарейки. Ну и основная елочка. Мы ее аккумуляторы заряжаем. В Икее купили. 8 евро стоит. Все, они разрядились. Вот, и она, в принципе, горит. А уже не горит. Покуда. Такое мягкое, легкое свечение. Что оно есть, что ее нету. Но каминчик сюда вписался. Вот эту в общую атмосферу. Ну да, создаем уют как можем, как говорится. Реально, камин стал вот как влитой в ту полку. Ну, вернее, не полку, а нишу. Красиво очень. А еще прикольно. Импровизировано. Заходите на YouTube. И вот вам потрескивание. Кладете. Прикольно. Можно, кстати, на колонку вывести, записать звук на колонку, вывести сюда. Но немножко этот не такой звук, надо другой камин найти. Мне этот не нравится, потрескивание. Где мой любимый камин? Вот мой любимый камин. Вот. А? Круто. Прикольно. Решение лайтовое. Очень дешево и сердито. Но опять же, мы все-таки купим тот классный камин. Он уже идет вместе с потрескиванием. Он стоит больше 1000 евро, но он того стоит. Ладно, давай, работай. Янка, а видела? Видела каминчик, да? Классный? Да? Батарейки. Завороженно смотрела на него, когда ела. Замурзалась ты? Надо ж помыть. Ну, не трогай, Янка, не трогай. Пожалуйста. Да, вот так. Вот так, правильно. Дерево новое у Моя нас. прелесть. Он так Рябина. пахнет, я ехала, мне все время так пахло эвкалиптом. А ты Диана еще не забирала? Нет, сейчас пойду, как раз вот надо пойти. А Я думаю, тут плоды могут собрать. нет, котик, это ж срезано уже. Поэтому... Это эвкалипт, почему не берем? А это, видишь, другой вид эвкалипта, ну? Пахнет. Чуть-чуть постоит, будет пахнуть. Я когда шла, мне все время так вкусно было. Вот уже смотрится. А еще Оля купила сегодня вот такой вот шоколад. Нашла. Линдс виски. Она мне из Швейцарии привозила Джек Дэниелс шоколад.
с Джек Дэниелс ликерчиком. А тут просто виски, не сказано какой. Попробуем шоколадку. Сейчас у нас Кстати, а Сейчас чего как бы раз кофе не будет. написать было какой-то конкретный виски? может, потому что здесь не виски, а просто посмотрим. Но вроде как должны быть виски. Ну что, там Джек Дэниелс, там просто, ну, отменные виски. Тут шоколадка просто. Какая она вкусная. Шоколад был Просто, такой да, и вкусный. шоколад. Короче, очень вкусная была. Потому что, нет, а вот это платье, все, то есть это как японский просто мани. она И сверху, знаешь, как у туловище. японцев. С прически эти Это большие. просто современный, Это у нее японка. сверху там, Это или одну китайка, руку или держит, японка. выровнены. У нее даже, ну, тут только Нет, детали. это чурбан, это традиционная японская То, что одежда, видно, то, а что сверху стоит. гулька вот это, как японская или Да. китайская. Смотри, смотрим, что тут в короче. составе. В составе тут молочный шоколад, Нужно у с чата whisky спросить. liquid filling, 33% виски. А что там 5? 5 было написано. А, это 33%. Какой-то виски левый. Какой-то слабоватенький. Ну, ладно, открывай. Ну, будь хоть чуть-чуть похож на тот шоколад. Ну, по цене он практически как тот. Я тогда просто добавлю Бейлис в кофе. Ну, схоже, Макс, схоже. Ну, такой же литье. Вот это мне как бы очень... Тут с Но краешку. шоколад вообще не тот. Ну, это Джек, черный. Линд. Ликер, это не виски. Я знаю, но... Да, другая шоколадка была. Шоколад Да, другой. намного вкуснее. Это ликер. Здесь классический. А там именно виски. Здесь крепче, чем там. Нет. Там было очень вообще лайтово и нежно. Потому что Джек Дэниелс, ему виски другое. Вот здесь? Вот сам шоколад вот этот здесь классический, молочный. Ну, кофе нормально. Линд. Но нету такого эффекта именно как... Сколько он стоил? 5 евро. Он таки 5, ты же сказал больше. Не, этот сколько? Конкретно этот 5, а с А. другими начинками 6,40. Я думала, что может быть 5 это какой-то другой шоколадке относится. Странно, что именно эта шоколадка 5, а все остальные по 6,40. А начинки какие другие? Без виски, да? Да, там были какая-то вишневый ликер, коньяк был. Какие-то еще ликеры были, ну, такое. Вот Джек, он идеальный. Он 7 стоил, да? Нет, он тоже 5 франков, ну это где-то 6 евро. Вы точно готовы? Сегодня день номер 18. Ложи. Это что? Это то, что туда не поместилось. Покажи. Это ты будешь делать пряничный домик. Ну, поделка такая. Домик собирать. Вот такой красивый. Christmas Ginger House Set. Держи. А это что? А у Дианы наборчик с мини-скотчами, такими, как клеили в блокнотике. Помните? Со стичем. Что это у тебя? Не покажу. Суп и котлет. О, прищепка. Надо Насте нос прищепить, да? Вот это же ж вопрос. А ну, можно я посмотрю, Настю? Вау! Настя сделала домик такой интересный. И клеит что-нибудь. Jingle bells, jingle bell, rock. Jingle bells, jingle bell way. Кусану. Что? Кусачка? А у тебя, да, тоже классно. Классно. Можешь на домик прилепить стича. Класс. Ну что, сегодня мы будем готовить наггетсы. Покупается вот такая вот штука. Пало. Асендада, это из Маркадоны. 4 минуты. В гриле 12 минут. В духовке 16 минут.
А температура? 180, наверное, как всегда. Ну-ка. Да, 180 градусов, 12 минут. Ну, окей. Я помыл эту штуку. Еще мокрая. Это не помешает это счастье. В духовке получается классно, мы уже делали. А теперь сделаем в гриле. Так. 180, 12 минут. Смотрите, поместилось. Удивительно. Так, вручную. 180, 12 минут. Погнали. Пропищал гриль. Ну, симпатично. На первый взгляд. Раскатал по городу оленей. Но все равно жирненько. Смотри, откуда взялся жир. Они изначально жирненькие. Прикольно. Хрустященькие. Готово. Но жирненькие. Но готово. Вкусно. Вкусные и пушистые. Как пирожки. Фильм смотрим за бортом 2018 года. Также посмотрели «Достать ножи» вчера. «Воскрешение покойника» или как-то так. Оле не понравился. А мне ничего, зашел. Мы прошлые посмотрели, тоже понравился. Ну и будем это смотреть. Было «Достать ножи»? Да, это было «Достать ножи». Вообще не похоже на... Да ну здрасте, не похоже. Просто вот такая. Первые два были круче, да. Это... Оля попросила дожарить. Еще поставили на 5 минут. Сейчас будет пробовать. Но они реально жирненькие. Такие все аж течет с них. И там было вкусно. И здесь вкусно. Но эти хрустящие стали. Ну вот. Первый раз мы заказываем именно Холодная почта. холодная почта по Испании. Заказали икру. Ну и нам, и ребятам. Это все икра? Можно себе сохранить в морозилочку. Да. Это что? Это то, что... вау, она прям замороженная вся. Это то есть лед? Да. Так, этот... И, Ребята. одна нам, одна фамилия, это Алиса. Круто. Да, ну тогда разделите в холодильник. Да. Ну, на вид очень даже крутая. Печки упаковала. Видишь, такая-то фасовка. Я хочу на бутерброд. Сказали. Да, это Форель. форель. Вот. Ребят, здесь есть горбуша и форель. Вот это, по-моему, горбуша. Да. А это форель какая-то премиум вроде. Она чуть больше, да? Да, крупнее. Ну, спросим, как, кому. Горбуша. Смотрите. Зверек. Да? Кто это? Я вам скажу. Это капибара. Вы когда-нибудь слышали о капибаре? В детстве своем, когда животных изучали. Капибара. Знаете, что такое? Я? Нет. Я даже не знал, что такое есть. Еще один. Да, она везде. Еще одно доказательство, что нас перезагрузили и добавили животные новые в этот мир. Капибару добавили. Тут есть еще один магазин Дифферента, который мы тоже любим, а-ля Goodwine. Тут он побольше будет, чем тот, который я вам уже показывал, маленький. Вот, Елка здесь из хамона. елка из хамона. А чё бы, почему бы и да? Вот он тут явно, да, побольше. И такой разнообразный весь, прикольный такой. Много всего есть. Продуктовые такие подарочные корзины большие. Класс. Правда, цена 430 евро. 195 евро. 186. Ну, прикольно. Реально большой такой. Хамонный рай. Заморозка. Я пошла. Разная заморозка. Как креветки. Даже краб.
лоскутончики. А вот это прикольно. Да, тут реально магазинчик побогаче будет. Уроним. Хамончик. Любые виды. Let the world fade